Всем привет, мои дорогие! Давайте поболтаем. Я наконец-то добралась до этого видео. У меня в последнее время столько было работы, так как вы знаете, что или кто уже меня смотрит, я уже часто упоминала, что у меня 3 деток, и я работаю. И у нас в последнее время было очень-очень много работы, и я работала целыми днями иногда, потому что у нас была Пасха, получается, в Германии Пасху справляют одну неделю до, одна неделя до Пасхи именно русскоязычного народа. Я даже не знаю, как правильно это сказать, чтобы никого не обидеть, чтобы правильно выразиться. И мне уже часто, очень давно, не часто, но очень давно задавали вопросы. Я здесь сейчас прилипла моя бумажка. Хотела показать, я здесь записала, что мне задавали. Я хотела, конечно, ответить наконец-то на эти вопросы. Из-за этого извиняюсь, что я только что дошла до этого видео. У меня просто ни на что не хватает времени. У нас время сейчас 9:30 ночи. У нас там висят часы. Не знаю, сейчас вам покажу. Вон. Из-за этого я туда посмотрела, так как сказать, сколько точно время. Мои детки уже пошли спать, так как у нас начинается завтра школа. У нас было 2 недели пасхальных каникул. Так как у нас Пасха начинается 1 неделю раньше, чем, как сказать, у русскоязычного народа, я точно не знаю, но в Германии справляется только 1 раз. Там нету такого, что православные справляют так, а католические справляют так. У нас все справляют в 1 день. У нас начались каникулы раньше, но именно в нашей земле. Германия, она разделяется на земли. В некоторых землях только 1 неделя, у нас именно 2 недели. Конечно, мальчики были очень рады, так как у нас сейчас новогодние каникулы сделали меньше. У нас было всегда 2 недели, а нас сейчас сделали 1 неделю. Так как они, не знаю, у нас есть такой фашинг, там переодеваются люди, ходят, празднуют. У нас, конечно, такого нету, как в каких-то странах прям это так празднуется. У нас просто переодеваются, там куда-то идут, где-то собираются. И там сделали нам тоже 1 неделю каникул для деток, и из-за этого так получилось, что у нас в декабре 1 неделю брали и туда перенесли каникулы. Каждая земля имеет право по-своему сделать. Я начну с первого вопроса. Мне кажется, он самый первый был задан, я точно не помню, от Анастасии Бон. Она тоже, у нее есть канал. Я постараюсь вам вставить канал. Но ссылочку я обязательно оставлю под описанием, под видео, в описании. Это будет правильно. Она задала мне вопрос: расскажите про вас, про семью, как вы познакомились. Я живу в Германии 15 лет. У меня здесь еще один есть приют для котиков от этого канала. Мне тоже задали, что, извиняюсь, что я здесь смотрю, просто я хочу прочитать. Мне задавали, что было бы интересно узнать, как вы попали в Германию, где вы раньше жили. И потом этот же канал мне задал вопрос, что было бы интересно узнать о моей семье и о жизни в Германии. И тут еще вместе вкусно мне канал тоже задал. Спасибо большое за обзор, очень интересно. И как вы живете в Германии, было бы узнать тоже интересно. Так сказать, эти все вопросы базируются, как на одном. Из-за этого я решила, я отвечу сегодня. Сегодня я ничего не буду варить, но я завтра хотела вас с собой взять. Все-таки, надеюсь, я смогу мои духовки помыть. Я очень много средств попробовала. Настя, от тебя я тоже попробовала средство. Оно само много мне помогло, но оно все равно не все помогло. Я не знаю почему. У меня духовки, как новые, у них, не знаю, покрытие другое или что такое, инфинтлиш, такое, что оно, не такое, как раньше было. Раз почистила, и все, но оно такое немножко по-другому шершавое, я не знаю точно. Но я нашла средство, что именно от машинки. Я очень много смотрела, как, что и почему. Я и с содой пробовала, я и с солью, и с уксусом. Я совсем уже пробовала, ничего не помогает. Я работаю... Я сейчас все вам в кучу расскажу, да? А потом начну с вопросов. Я сейчас попозже расскажу про работу, но я там взяла средство такое очень сильное для духовки. Оно мне прям все вывело. Но проблема в том, что оно очень быстро загрязнилось. И я нашла такое средство, что разводишь для машинки посудомоечной вот эту таблеточку, разогреваешь духовку и этим все забрызгиваешь или, делаешь тряпочкой. И говорят, очень хорошо чистится тогда духовка. Посмотрим. Хочу завтра попробовать.
обязательно вас возьму с собой. Если получится, то значит классное можно поискать. Извиняюсь, у меня постучали в дверь, из-за этого мне пришлось прекратить разговаривать. Правда, мой муж успел спуститься вниз, пока я тут оставала. Все кабеля отстегала. У меня еще пока такой микрофон, мидкабель, так как я еще не знаю точно, получится у меня дальше вести канал или нет. Из-за этого пока не приобрела все такое модерное, все хорошее, да. В общем, я остановилась на том, что я завтра буду духовки мыть. У меня 2 духовки, и они обои, я не знаю уже, что с ними делать. И вот, как я уже в моем видео одном сказала, где я показываю кухню, обязательно пиролюза, которая сама чистит себя, да, не отказывайтесь от нее. Ну, тогда вы не можете, например, взять, чтобы у вас был... Кто-то еще пришел. Если вы звуки слышите, то у меня стирается машинка, так как мы стараемся ставить, чтобы не сокращать, чтобы она не сильно много света, так сказать, расходовала, и воды. Я сейчас уже закрыла дверь в зале, так как у нас живет, не у нас живет, а у моей швейгарин, снохе. У моей снохи живет семья с Украины. И так как у них не сильно много места, ее детки спят у меня дома, и еще от этой фамилии спят тоже у нас дома детки, потому что семья большая, и, так сказать, они у нас перекочевывают, так говорится, пока все это там уладится у них, и они дальше отправятся в свой путь. Да. Ладно, теперь я начну с вопросов, потому что начала неизвестно с чего. Хоть хотела на вопрос отвечать, прошу прощения. Я пока только учусь. Уже сколько раз я говорила в каждом видео, что учусь, но честно скажу, на камеру говорить очень сложно, не так уж просто, так как надо смотреть в камеру, чтобы, ну, как правильно в видео глаза в правильной стороне смотрелись. Но ты очень часто смотришь на себя, потому что, ну, как это, наверное, нормально, что у тебя глаза перебегают в ту сторону. Но я расскажу, в общем, про меня. Я живу в Германии уже 15 лет. Я приехала в 2007 году. Так получилось, что мой муж, он приехал в Киргизию. Я сама с родом Киргизии. Я там родилась, я там и выросла. Мой муж приехал в Киргизию. Мы там познакомились, и он меня пригласил в Германию. Я сперва вообще не хотела сюда ехать, так как в Киргизии у нас вообще не было телевизора, но очень часто про Германию мы слышали только плохое. Но это оказалось потом, когда я приехала в Германию, узнала, что здесь совсем по-другому, что это мы про ДДР. Когда вот эта еще стена в Берлине стояла, мы про другую сторону часто слышали именно в Германии, в Киргизии про Германию. Я думала, как можно туда поехать, там так страшно и всякое такое, да. Но потом еще не мой муж, а так сказать, когда мы познакомились, теперешний мой муж, я даже не знаю, как это правильно сказать, тогда меня пригласил сюда, он приехал с папой, ну, как я называю мужа от мамы, от моего мужа маму, папу я называю мама-папа. У меня нет такого, что я их по имени называю. Или свекровь, или свекра, я тоже так не называю. Из-за этого у меня у самой папы нету, моя мама развелась, и когда мне было 1,5 года. Из-за этого у меня только есть одна мама. Если я про папу говорю, это значит от моего мужа папа. И они приехали туда в гости, так как они родом, мне кажется, с России. Я точно не помню, но насколько я знаю. А потом они переехали все в Киргизию. И, так сказать, они знали именно родители моего мужа, знали моих, так сказать, родителей, родственников. У моей мамы 7 братьев и сестер, все вместе. Я надеюсь, правильно это говорю. Вот, и извиняюсь, это очень сложно говорить, и когда ты еще очень редко употребляешь такие слова, это не то, что я забыла немецкие слова или русские слова, просто я не употребляла эти слова часто, так сказать, в Киргизии, например, как швейгарин или как сноха, или я такого просто не употребляла, потому что у меня ничего не было этой возможности, или, как сказать, сейчас я уберу стул с камеры, а то так он там нехорошо стоит, мне не нравится. Я эти слова просто не употребляла, так как я приехала сюда, в Германию, у меня первый телефон сотовый появился, да, у меня первый кухонный комбайн появился, я это сейчас уже научилась, что это сотовый кухонный комбайн, я сразу употребляла эти слова на немецком. Küchenmaschine, Handy и сотовый, это, конечно, различия есть, из-за этого очень тяжело было. В общем,
надо заканчивать со всем остальным, не то это видео получится очень длинным. Придется на 2 части разделить. Я все смотрю, чтобы не забыть, что я хотела вам рассказать. Ну, когда они туда приехали, я потом, мне кажется, Нет, не через год, через 4 месяца. Октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль. В феврале я приехала. Да, через 4 месяца я приехала сюда в гости, так сказать, посмотреть. Но я точно не буду уже рассказывать. Если кому-то интересно, можете написать, как я проходила. Я знаю, что раньше, когда я приезжала сюда в Германию, было намного легче все. Сейчас сюда в Германию приехать намного сложнее. Надо сдавать язык, надо вот это. У меня все такого не было. Я просто там уже точно не помню, что я делала. Ну, получилось очень быстро, очень легко. Но в данный момент я знаю, что очень тяжело тоже сюда приехать, так как в разные другие страны. Например, если в Канаду или в Америку, там надо выиграть или вот эту карточку какую-то, я точно не знаю. В Канаду тебе тоже надо, например, сдать язык, и также теперь я в Германии. Это все усложнилось. Я сюда приехала, конечно же, я здесь осталась, потому что это совсем все по-другому было, не так, как я думала. Потом у нас свадьба сыгралась, или как это правильно сказать, я вышла замуж. Было очень тяжело, честно скажу, было очень тяжело, так как я учила в школе немецкий язык, но наша учительница, она очень часто болела, и у нас очень-очень-очень редко был немецкий язык, и я была сперва в одной школе, а потом поменяла в другую школу, в этой школе ученики, они прям разговаривали на немецком, переводили без проблем. Я сидела, думала, окей, что мне теперь делать, да? Я вообще ничто не могла, я только могла сказать здрасте, до свидания и все. Ну, буквы, конечно, я знала, как буквы пишутся, но я слова составлять не могла, переводить не могла, и когда я сюда приехала, это было очень сложно, так как мы жили, так сказать, в одной деревне, но в этой деревне есть поезд. Ты мог садиться и дальше ехать, он недалеко был от дома, ну, может быть, 8 минут пешком или 5 минут ты уже был возле поезда. Из-за этого проблем, например, с этим не было передвижения. У нас есть такие деревни, где только есть автобусы, и они ходят или 1 раз, или 2 раза, или 3 раза в день. В некоторых деревнях ходят чаще. Ну, в общем, смотря где вы живете здесь, в Германии. И когда я сюда приехала, я начала ходить на курс немецкого языка. Но я сразу забеременела, и так получилось, что немецкий язык мне было очень сложно учить. Я пошла к акушерке, спросила, как и что мне можно сделать, или как мне выучить язык. Она сказала, вы перестаньте вообще учить язык, потому что у вас это не получится, так как полушарие, именно левое полушарие, насколько я помню, она сказала, она полностью отключается в беременности, и что бы я ни делала, мне будет очень тяжело выучить. Ну, в общем, я бросила немецкий язык, была дома, у меня не было прав на машину, потому что без машины, конечно, ты никуда. Если ты хочешь закупаться, ехать у нас здесь без машины, ты просто, ты не закупишь. И ты можешь доехать до города, потом тебе очень долго надо пешком идти, а потом назад сумками, конечно, пока ты до поезда дойдешь, у тебя уже желание вообще пропадет на все. И, конечно, это было очень-очень сложно. Потом мы жили именно в деревне, там, где живет родители моего мужа. У них такая дом, и внизу у нас есть такая Eiligenwohnung, я не знаю, как это на русском, еще одна квартира. Она разделенная с домом. Я даже не знаю, как это правильно вам объяснить. Ну, получается, в одном доме 2 квартиры, 2 дома. Этот маленькая квартира, у нас был зал, спальня, кухня, туалет, ванная и коридор. Нам, конечно, этого хватало. Но потом когда родила первого ребеночка, и я очень быстро забеременела 2-м ребеночком, и получилось так, что мы решили, что нам места не хватит, и стали искать квартиру. Мы потом переехали в простую квартиру, в другой район, в город, так сказать, небольшой город, где я сейчас в данный момент проживаю, это небольшой город. И тогда, конечно, было совсем тяжело. Мне приходилось ждать всегда мужа, когда он приедет с работы. Все термины, например, к врачу, я все ложила именно на вечер, потому что мой муж приезжал 5:30 в 6, и мы потом ехали и закупались, а потом ехали мы к врачам всем, все вот это было очень сложно. Немецкий был у меня очень сложно с немецким я уже не знала, что делать, я очень хотела домой из-за этого, потому что
Ты сидишь дома, ты никуда не выйдешь, ничего не знаешь, это было очень сложно. Конечно, если у вас уже немецкий язык есть, права, у меня права были, только мне надо было их пересдавать. Ну, конечно, при беременности с ребенком маленьким было это очень тяжело. Ну, вот как-то так я попала сюда, в Германию, познакомилась я со своим мужем. Надеюсь, Настенька, я тебе смогла ответить на твои вопросы про семью и как мы познакомились. Познакомились, получается, мы в Киргизии. Но я здесь, я уже в Германии вышла замуж. И это было не воссоединение семьи, это было как невеста я сюда ехала. Да, чтобы я, мы так договорились, если мне понравится, я хочу остаться, чтобы это уже законно было, чтобы не было так, что незаконно сюда приехать. Это было мне тоже, я думаю, что это для каждого главное, чтобы так тогда намного меньше хлопот и всякого такого. Просто так сюда приехать можно остаться, но я слышала, что там очень тяжело, надо замуж выходить или жениться. Не знаю, сейчас в данный момент есть такое или нет, можно вообще такое делать, я, насчет этого не узнавала, не могу сказать. Но про семью рассказать у меня, как я уже сказала, 3 деток. Одному будет уже скоро 15 лет, второму 13 лет исполнилось, и третьему будет уже 11 лет летом, уже скоро. Время проходит, блин. Ты думаешь, только были маленькие, только было так и так, но оказалось, что время так быстро идет, что сейчас смотришь, мой старший уже, наверное, вот так на голову, не на полголовы выше меня, больше меня. Да, про Германию я уже рассказала, как я оказалась, и родом я с Киргизии. Я приехала сюда в 20 лет. Ну, какая разница? Говорят, что нельзя говорить, сколько лет. Неприлично спрашивать у девушки или женщины, сколько лет, но как-то я на это не смотрю, из-за этого я могу сказать, что мне сейчас 35 лет, и я приехала в 20 лет сюда, в Германию. Мне исполнилось как раз 20, и я потом через сколько-то время приехала сюда. Но надеюсь, что я на все ответила. Я еще помню, меня просили очень, Настенька, ты меня просила сделать птичье молоко. У меня есть классный рецепт, он проверенный уже годами. Это не мой рецепт, но он проверенный годами. Я обязательно сделаю, сниму. Я просто пока в данный момент не успеваю, так как у нас, я же хотела рассказать, где я работаю. Я не знаю, может быть, вам вторую часть сделать, но я коротко расскажу, где я работаю, потом мы сделаем так, чтобы вторая часть, чтобы не сильно длинно было. Или не вторая часть, я, может быть, еще что-то про себя расскажу. Я работаю официантка. Да, я забыла, как это называется. Я работаю официанткой, мне очень-очень нравится. Это помогло мне очень-очень хорошо выучить немецкий язык. И самое главное, не бояться разговаривать. Я, конечно, еще расскажу, как очень легко выучить немецкий язык, как мне помогло все-таки выучить немецкий язык, но я уже расскажу в другом видео, чтобы, конечно, не загружать, сильно длинное видео не было. Вот. Из-за этого у нас, например, когда Пасха, у нас в пятницу день, когда все закрыто, потом воскресенье и понедельник. И мы тогда работаем целый день, утром и вечером, да. И из-за этого мне в последнее время даже, не успела на Пасху сделать, кулич с печену, так как у нас очень мало кто ест печеное, так как мне нельзя печеное кушать. Мой муж только кушает, и мои дети, они не очень печеное любят, из-за этого я не стала печь, так как потом много остается. Конечно, я спекла 3 тортика, моему мужу надо было, он уезжал в воскресенье, я работала, он с собой брал, и потом в понедельник у нас был закрытый наш ресторан, никак не мой ресторан, где я работаю именно. И мы тогда на природу поехали, мясо, сосиски погрилили, на костре сделали, и там салатики, и, конечно, да, я тоже тортики сделала. Но кулич решила в этом году не делать. Наверное, на этом буду заканчивать мое видео, и думаю, что я вторую часть. Я не буду писать, что это вторая часть, я просто дальше вам расскажу про себя, как я выучила немецкий язык, как я начала здесь работать, как я сделала мои права. Это все я, конечно, вам расскажу. Спасибо большое, что вы были со мной. Спасибо, что вы подписываетесь на мой канал, что пишите комментарии, что остаетесь со мной. Надеюсь, вам нравится. Если нет, то пишите, пожалуйста, что не нравится. Это очень, конечно, так помогает дальше развиваться. Конечно, если кто-то тебе пишет: «О, ты чё, и вот так говоришь», тогда я думаю, люди, оставайтесь только людьми. Вы можете просто написать: «Слушайте, вы начинающий блогер» или «Keine Ahnung кто». Вы посмотрите, обратите на это внимание. Можно же как людьми оставаться, зачем, например, обижать или как-то обидно что-то писать. Но есть, конечно, такие люди, как-то у меня сюда залетает, туда вылетает и все.
Но я считаю, что надо людьми во всем оставаться. Буду с вами прощаться. До нового видео. Пока-пока.